Появился стук в моторе. Уже вот. И причем такой плавающая неисправность. Заводишь, что есть, то нету. И долго не могли понять, в чем причина. Искали. По сути, мотор нормально работает, никаких ошибок не выкидывает, не троит, не дымит, расход, все нормально, заводится. Но есть стук, вот допустим, там едешь, бывает стучит, бывает не стучит. Шум появился, гул такой вот на определенной скорости. Вот. В общем, короче, лазил, искал. Вот. На протяжении, грубо говоря, 3 недель. У меня жена ездит на большие расстояния вот, по трассе. Вот что я нашел. Крепление подушки двигателя уже не держится. Вон там болта нету, здесь оно не затянуто. И его вывернуло, подушку вывернуло. И уже даже кожух вмяло вот здесь вот пластиковый, который закрывает ремень ГРМ. Вот, короче, крепление было, скорее всего, просто наживлено и не затянуто, потому что само бы оно не открутилось. Там 4 мощных винта его держит. Сейчас буду все снимать, домкратить двигатель, и дай бог, чтобы привода не вывернуло, потому что весь мотор просел, и машина ездила в таком состоянии. Непонятно же было, что, почему, как. Оно видно, визуально не было видно. Вот. Поэтому, скорее всего, он даже сейчас видно, что он стоит вот относительно машины под углом. Вот. Надеюсь, что кроме как эти винты больше ничего не пострадало. Вот сейчас подсветил, и вот какая щель. Вот она. Между мотором и креплением. Вообще на честном слове висит. Снял защиту. Вот это 2 полосочки и длинная. Это отпечаток от поддона двигателя. Двигатель лежал на защите, по сути. Вот этим местом вот он терся. И вот сзади сейчас смотрю привод, под каким углом он. То есть двигатель прям провалился, и двигатель, привод под углом работал. Не знаю, главное, чтобы граната, вот эта граната внутренняя, чтобы она уцелела. Все, сейчас буду домкратить движок, будем смотреть, что там дальше с опорой под подушку. Сейчас, короче, засунул домкрат под двигатель. Сейчас буду поднимать, чтобы освободить крепление, чтобы поднять двигатель. Вот, теперь оно стоит так, как должно стоять. Ну что, нормально. Тут уже вот один болтик, второй болтик, и все. Больше болтиков нету. Походу резьба все в двигателе. Что не крутится, не выкручиваются. Сейчас буду вывинчивать, смотреть, что с ними. Ничего себе.
болт лопнул, его вывернуло и по ходу резьбу вытянуло из блока. Да. Сейчас второй вытащу, посмотрим, что с ним. Ё-моё, пилила, доставала шкивом, фазовращателем походу. Доставала до корпуса. Ну и, конечно же, двух болтов вообще нету. А вот второй болт. То есть он тоже вытащил алюминий из блока. Тоже гнутый. Вывернуло его. То есть двигатель висел на двух вот этих вот болтиках. Ну как, я так понимаю, что, наверное, крепление было не прикручено, не затянуто. И, ну, судя вот по отпечаткам, все 4 болта изначально были. Но они были не затянуты, выкрутились сначала 2 нижних. Вот. И потом двигатель висел чисто на 2 верхних. И когда перекосило, начал доставать до шкива, пилить начал корпус. Короче, резьбам жопа, болтов нету. Вот такой вот косяк. Продолжаем выявлять косяки. Короче, снял крышку, и вот что я нашел. На фазовращателе, на крышке фазовращателя било его это крепление и срубило вот так вот 2 угла. Ну так вроде все целое. Вот. Но косяк есть косяк. Вот, сейчас буду смотреть, что делать с резьбами, как их восстановить. Попытаюсь нарезать заново. Сейчас пытаюсь поправить резьбы, те, которые там, ну, если там еще что-то осталось, конечно. Ну, мечик свободно идет, судя по всему, там просто выходит. Короче, жопа. Там резьбы нету. И тела нету. Классно. Короче, прогнал резьбы. Вот. Сейчас взял винт, болт с такой резьбой. Ну и, короче, вот он. Резьбы там нету. И причем тут они... Вот. Короче, придется все резьбы перерезать с 8 на 10 теперь. И то, если получится. Потому что здесь расстояние такое. С мечиком подлезть. Хрен знает. Так, в общем, купил болты. Это 10, шаг 1,5. Вот 2 комплекта купил. Такие и такие, эти чуть короче. В общем, какие подойдут. И сейчас режу резьбу. Вот уже 2 резьбы сделал. Значит, вручную сверлом рассверливаю отверстие. Вот 8,5. И потом нарезаю мечиками 2, первым и вторым номером, 1,5-шную резьбу 10. Дрелью не залезешь, ничем не залезешь, короче, только вручную. В общем, на одно отверстие уходит около 2 часов. Так, теперь вот в этом креплении я рассверлил отверстие под 10, под болты, потому что тут же была 8, 10 не заходила. Вот сейчас уже рассверлил, резьбы прогнал, вроде все нормально. Вот, сейчас буду собирать. Прикрутил на все 5 болтов, как должно быть. Затянул
Все, сейчас буду ставить подушку и опускать мотор. Ну все, установил подушку, прикрутил все. Двигатель отпустил с домкрата. Сейчас даже стало видно, что вот он ровно стоит. Ровненько.